преподобный отец, пред иконой стоя, свет церковных свечей лик святой озарял, тишину нарушал вопрошающий глаз. Он у Бога просил заступиться за нас. Ты молитву услышь, сохрани христиан. Сыне Божий, прости за грехи и обман, за безбожье страны. Нас, потомков, прости, в каждом сердце любовь искрой Божией зажги. Дай России поднять Божий крест над собой, чтобы сгинул и прочь силы тьмы под тобой, чтобы в каждой семье без молитвы не спать и с молитвой идти, и с молитвой вставать. Малым детям сердца Дух Святой просвети, помоги жизни путь благочестие пройти. Пусть над каждым селом снова церковь стоит, колоколенки звон наши души хранит. Тратим будни в делах да заботах земных, как приходит беда, слезно просим святых. Отче наш, научи век с тобой пребывать, вместе жить и творить, и любить, и страдать. Преподобный отец свято крест целовал. Сыне Божий, прости, про себя повторял. Ярко пламя горит от церковных свечей, от молитвы в душе становилось теплее.